Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Лілія Киселенко. І сьогодні ми з вами приїхали у ліс. Подивимось на грибочки і подихаємо свіжим повітрям. Я на тій полянці була, дивилась там грибочки. Ти щось знайшов? Що там? О, якийсь, знайшов грибочок, так? Да? Що да. це за грибочок? Да. Молодець. Да, То, мабуть, буде у нас один єдиний на сьогодні. Да. Ні, ми там ще знайшли, на дорозі хтось бросив, поламав такий. Великий був грибочок. Да. Ну. Червивий. Ти так мене звав? Да. А. Більше нема нічого. Ну, прогуляємось трошки. Давно не були в лісі, мабуть, в листопаді були останнього разу, так? Да? В листопаді ми були? Чи, ви там? Чи в жовтні? В Листопаді. Так, да, знаходили білі, білі грибочки. Очки співають, десь кукушка. А тут в лісі щось її не чуть. Там біля села. Чуть на кукушку. Ой, кукушку. зазулю. Куковала. А. Паутина Паутина? Ну да. Ой, не, паука мне не надо показывать. Так много лежит Дерев. А. Можно, ты уже устал? Сядь посыть. Сидай посыть. Ой, я нашла. Я не беру вот он. Он засохший. Дед, дедушка, дедушка пусть подойдет, а мы покажем. Не трогай, не трогай руками, подожди. Вот такой самый, только сухой. Ну зато не тяжелый, да. Это я Ты, конечно, тоже еще. Кого ты там побачил, Димка? Вон, дед, Кто там? Кто там? Стрекоза. Ой, умничка. Так Бабка. Кажется, что... Да? Стрикоза. да? Стрикоза. И метелики там он летают, для неки. Ты бачил маленький такие белые метелик? Стрикоза. Сонечко такое светит, да, Ласки. Молодец. Бежи, спускайся, бежи. Туда, туда, туда. Нет? Тихо тихо, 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 тихо. Тихо. У них, видел, уши такие. Они слышат сильно далеко. Ты чувствую. Uh -huh. да. Побежали, уже мы их не увидим. Идем на горку. Они уже куда-то убежали. О, он бегает. Вон, вон, он. он, он. Ой, ми побачили двох зайчат. Вони не зайчат, а зайців такі. Ми побачили двох зайців. Такі вухасті здорові бігали, гралися друг з дружкою. Якщо видно, буде, зараз тут ставлю вам. какие красивые веточки. Это молодые веточки, чьи шишки, чи шо? шишечки. Вот, можно через месяц проехать? Молодые шишечки будут тут. Тут паутина. Так при, он что оно не, отваливается. Тримается на паутину. Ну, нашли мухомор. Нет. Значит, нет. скоро будут били грибы. Да, скоро грибы. Не будем облить. Нет, нам не надо мухомор. Не Идем нет. домой, не облить. Хотела, хотела уже до домой, но Димон сказал мне пошли искать грибы. Ну, пошли, дали. Будем не шукать не грибы. Башка, а? елочка, да? Что, что? Упала, ёлочка. Упала, да, елочка. Сильный ветер, наверное, был. Елочка упала. Некие ну, квиточки, Маш. Желтенькие. Не, ну, как мы зай... зайти побачили. Я никогда так не бачила, как просто там гоняла. Ну, далеко, да. Они нас не бачать и мотаются <реш> своим делом <реш> заняты. <реш> и не бачат, что мы сидим и на них дивимось. Это вообще... Это такие крупные. Смотри, тут может быть... Фу, нашли! Дедушка, смотри, какой красивый! Не спеши, не спеши. Вот это да, Димка, Ну ты молодец. Все, все. О, глянь какой. Покажи, ну что ж ты Ой. не показал мне. Ой, Ой какие красивые. Красивые. Маслючок. А, вижу, да. Ой, так что маслючки попадаются. Папа, ты ну, а, такой а. плохой. Ой, может, под веточкой? Ну-ка, смотри. пропали, глянь, пропали. А, нет, нет. а да. Попали. Ой, были какие хорошие, да. А, а вот это? А, тоже это. Три штуки все пропали. Да, бачишь, затышку. А что вы ушли? Надо здесь походить. А тут, бачите? Нет, Марина. ого, красавцы. А, скажи, дедушка, какой мы нашли. Да, молодцы. Красиво. Уже пол ведра. Это а ну, покажи. О, уже пью ведра а, у угу. Димки. Ой, ну-ка. Ой, какой маслючок, да? Да. Ну, давай, доставай. Ты побачил? Какой красавчик. Мы не это, что ему руками даем. Это сейчас что-нибудь будет облизывать. А у нас вода съезжает, сейчас помыть хорошая Ну, детям просто еще есть. Нет! Да. он не облезал. Да. О, вот який великий. Ну, это той, что мы дивились. Не трогай, не трогай. но Ну, он это, да. Он, а он старый уже. Старый. Да. Ну, так, трошки что-то. Ну, они, конечно, уже... Есть. Да? Ну, тебе нельзя, ты еще маленький. Да, да. Ну, посмотрим, если они не червивые, будем есть. А если червивые не будем. Да домой повезем. Маме покажем, да? да? Повезем, маме покажем, да. дядя ни один не выбросил. А беде. потом что-то будем думать. Ну, мы ее еще 9 травня не сбирали, да? Гребил. А в этом роте на 9 травня мы нашли маслячков. Да, да, давай. Смотрим внимательно. Фу. И что я бачу? Дед, дед быстрее сюда. Да. Тихо-тихо, да. Да. пусть дедушка а посмотрит. Это да. А, дедушка. Спасибо. Самая... Осторожно, осторожно. Ответу, не спеши, да Дим. Удачи. Потихонечку, да? Давай. Ты уберешь палку, чтобы тебе пальчики не поранить. Выкручивай его вот так. ну как? ножку выкручивай. О. Молодец. Ну, Так, да, и тут все, мы вот это положим вот так на место, да? Давай, сделаю вот так ровненько, чтобы было все. Ручками придавить. Молодец. Молодец. Там же самый стиль у нас на грибочки. Ой, о. какой, о, какой а вот красивый. И... Ага. <мех> о, еще один. М -м. Да, я тут не да. не нашел. Ну да, мы цель нашли, а он на той наступил. Ой. Покажи. Красота. Где заходим мы Масляків. От, ну, Мабуть, на, на тому тижні вони були більш такі свіжі. А зараз такі вже підсушені. Багато. Нема таких, як, знаєте, такі молочні грибочки, такі вже підсушені і з черв'яками, мабуть, зараз передивимось. А! Где? ой, ну тоже подсохшие, да такие. А? Ой, какой я пропустила грибочек. Ничего себе. А это на белый похож? А какой он белый? Что? На рыжика похож. А вот он. Да. Я его не видел. Он сухой. Это не надо, не бери. Вот этот бери, а то не бери. Старый, не важно. <laughs> да, сейчас вспомним. Ой, я лыночка на чкалянте, не Ой, и как красиво! Ох, и да? да. А ну-ка, валяются ветки мы себе три, три веточки сорвали, чтобы в хате поставить и хвоей, чтобы пахло. А тут а -а -а. особенно пахнет уже. Такий букетик. Знайшли да. О, Беленький М -м -м. 9 травня да. Беленький грибочек Знайшли да. Вот. Вот. Ой, вот. да, давай Ну-ка, Димочка Давай, давай, выкручивай Вот так Покажи Ой, какой красунчик А? 2024. Ну -ка. Дед, да. А дедушка? Где я нашел? еще лень, даже неприметный не такой. О. Такой да, ну-ка. Давай, будешь брать? Да. Давай, выкручивай. Ой. Это шишку убери. Ага, выкручивай, выкручивай. Нет, нет. Нет. Давай, где-то. Нет, Ой. О, не, что он сломался? Ну, о, так. А, а так он о -о -о, лянь какой. Ничего, а -а -а. ложи, ложи, ложи. Вот ничего, вот шапочку снял. Забирай шапку. Так. Ля, я где? О, ля, какая ножка. Да. М -м -м. Сама. Ялиночки свіжі, молоденькі. Отак, так що вже у травні ми знайшли білі грибочки. Нельзя поднять, ой, сколько мы насбирали да. с Димочкой, да? да вот беленькие Я... ой, держи вот беленькие такие грибочки а это маслючки. ну, конечно, мы их тут переберем, тут больше половины выкинется, конечно, это такие старые. Но, тем не менее, грибочки ось неделю назад были. Зараз сейчас встретили дедуся тут местного. Каже, на тому тижні повискакували грибочки були. Він десь ходив, але аж до тясьми наказав, да, з жінкою. Один білий знайшов. Ну, каже, що засуха, да, не буде. що в тому році багато було, на цьому, мабуть, не буде, бо засуха. А вони збирали і в грудні, і в січні. Так, ну все, їдемо додому. Дай, Дімка. Дімка, нагулявся. Пока пока. пока, зайчики. Папа, пока, пока, зайчики зайчики пока, пока. Три коза. Три коза тоже. Пока, пока. птички, пока. Пока, пока. Скоро мы до вас приедем еще в гости. Да. Козаны кричат. Дякуем за. Впереди, ага. Дядюем за О, грибочки. Бабушка! Да. Убежал. Он. Козанчик ходит. Плоско. А? Я. <с <с Спрятался. А он она серенькая. Малкулечко. Так, Димка, ну рассказывай, тебе понравилось? сподобалось? Да. Сподобалось прогулянки? Да. да. Лес мне нравится. И грибочки ты насбирал, да? Да. Сочка, ну, я и я зайчика побачил. Да, і стрійказу бачив, так? Да? Із да. стрійказу, бабку. М -м -м, зайчика бачив. Ага. Молодийці. Фазана бачив, да? так? Один. Ну, один фазан і, і, курочка. і курочка була, так. Да? Ну, ти курочку не побачив, да? тому ми зі душки побачив. Добре. Добре. Добре, все, їдемо додому. не надо ехать.